Всем привет! Я владелец дрессировочного центра Dread. И сегодня к нам обратились с собачкой. У людей есть некоторые вопросы, которые бы хотели решить со своей собакой. И я как специалист в этом деле сейчас обязательно помогу, расскажу, как правильно это сделать, какие нежелательные моменты нужно и можно убрать. И посмотрите, как мы это сделаем. Вот. Привет! Привет! Заходи к нам. Привет! Давай сейчас Барни. познакомимся, короткая история. Мы договорились, что к нам приедут с Барни. Скажу честно, мы не занимались с этой собакой. Эта собака у нас первый раз в дрессировочном центре, и ты первый раз в нашем центре, правильно? Вот. И сейчас мы узнаем о проблемах этой собачки. Если они есть, если это не проблемы, вопросы, которые можем решить, то круто, мы все решим. Вот. Те моменты, которые я видел в собаке, собака, когда идет, она очень заинтересована и тянет везде. Есть такое, да? Или Нет, не всегда. То есть, если я его отдергиваю несколько раз, он потом понимает, но я могу его один раз жестко отдернуть, и он потом нормально идет. Ты включаешь вожака, и он это понимает. Да. Вот, те моменты, которые я бы хотела проработать, это послушание с первого раза. То есть, если я его зову, то он должен с первой команды меня слушаться. Если его прошу что-то сделать, то же самое. Второй момент – это его обижали в детстве мальчики, и после этого ему очень тяжело с ними… Мальчики – это кобели? Кобели, да. Собаки. Угу. То есть на него нападали, то есть он сам никогда не нападал. Был опыт драки с другими собаками, да, на него 2 нападали. раза. Он не хотел драться, а на него напали. Да. И первый раз это был Cane Corso, но легко отделались. А второй раз это был Питбуль. Причем Питбуль, с которым они росли вместе, дружили, а потом в один момент я им бросила палочку, они вдвоем на эту палочку, и Питбуль там он просто зажал и, не отпускал, а Барни пытался. Давай сейчас сделаем так. Перед тем, как пойти заниматься в зал, мы сейчас пройдемся по территории, он погуляет, он где-то может подметить, он ознакомится с территорией, покажет нам, что он тут главный, и потом только мы приступим. Для того, чтобы он закрыл свои все потребности, которые у него есть, да, там, понюхать, сходить в туалет, сейчас по территории пройдемся, и после этого начнем уже, я буду советовать и посмотрим, какие элементы поведения мы можем исправить, ну, какие вот в нем конкретно, что-то исправить, что-то добавить, а что-то убрать. Окей. Все, погуляй с ним по территории, сейчас пройдемся, пускай он познакомится с территорией. Сейчас. Без поводка получается, ты постоянно, да? Да, с детства мы приучили его, мы научили его команде «Дорога», то есть, что он не выбегает на дорогу, он знает, что если он заканчивается бордюр, то он просто останавливается и ждет, пока я не дойду, а потом я должна сделать первый шаг на дорогу, и тогда он может… Это все интуитивно было у вас? Ну, то есть нет, мы с лакомством, со всем, то есть прорабатывал. Сама, без опыта где-то ты просто вот это делала? Да, но я много роликов смотрела, все, много… YouTube рулит, короче. Да. Да, я смотрела американскую передачу, называется… С Цезарем Миланом? С Цезарем Миланом. Все, круто, я понял. Я перед тем, как его брать, я там пересмотрела все. Вожак, не вожак, Вожак, там, да, все да, эти да. штуки, все, окей. Блин, а можно его научить перепрыгивать через вот эти шины? Вообще можно. Но ему лабрадоров прыгать им не очень. Почему? Говорят, что у них суставы нет. Я спрашиваю, я не утверждаю. Смотри, в общем, один из полезных советов, который пригодится уже в будущем, когда у тебя будет собака или кто-то будет спрашивать. Значит, если мы будем брать любого человека, независимо от его нации, и мы ему скажем, украинец, он, ему нагрузки сильно большие нельзя, он же украинец, по его, скажем, генетике он не может там делать какие-то функции. Ты знаешь, я думаю, все зависит от типа людей и насколько там лентяй, не лентяй, а еще есть генетика. Есть понятие, есть лабрадоры как сильные, так и не очень. Почему? А вот тут уже играет большую роль разведения. То есть заводчики. Да, есть такое, когда собаки покупают собаку
и собака болеет, ее возят по ветклиникам. Да. И страдают из-за этого. Всю жизнь они лечат собаку. Получается, что они купили такую собаку, они виноваты? Нет. Им понравилось, они купили, но Да. заводчик, который занимает разведением, он знал о скрытых болезнях. Там, Да, они никогда не предупреждают, мне кажется. но ему же нужно продать. Это, Ну за да. границей там составляется договор, когда берут собаку, они ее будут лечить или будут наслаждаться ее жизнью. Если собака болеет, они Это принципе, анализ что-то- крови? Да, там есть генетика, моменты разные. Тут еще нужно понимать, об этом знает дрессировщик, который обучал этих родителей, Мгм. или тех, кто уже покупали собак. Они же, Да. можно у них спросить. То есть Да. одна из фишек это узнать, скажите, а кому вы продали еще? Могу я пообщаться с теми, у кого есть собаки? Они тебе скажут, собака классная, она не болеет, мы с ней играемся, проводим время, нагрузки там, вообще собака выдерживает любые, понимаешь, да? Да. А говорят, ой, аккуратно, у нас, знаешь, как, когда я ходил на физкультуру в школе, у нас не было никогда никаких ограничений. А Мгм. сейчас нужна справка от врача, чтобы бегать вокруг Да. поля, подтягиваться на турнике, где-то ребенок какой-то умер, подтягивался на турнике. Это говорит о чем? Это все дети такие из-за этого? Нет. Нет, да. Это генетические моменты. Родители нормальные или ненормальные? То есть есть же ненормальный образ жизни ведут, потом детям передается, потому что если... Ну да. То есть понимаешь, про что? То есть Аллергия, астматика и и всё там такое, да. проблемы с сердцем, с сосудами, со всем остальным, потому что если родители ненормально зачали детей, то есть они употребляли, не дай бог, наркотики, а если выпивали, то потом говорят, помогите нам, у нас ребенок там, как не одна болезнь, так другая. Мгм. Вот тут приблизительно то же самое. Мгм. Если вязать, с кем попало, то есть я говорю, это, у тебя лабрадор, у меня тоже лабрадор, давай повяжем, будут щенки классные, понимаешь, да, что происходит? Да. А если собака хорошая, привозная, у нее есть своя Родословная, история, да. родословная, то мы понимаем, смотри, это там у Джорджа эти собаки, уже он там выводит их 30 лет. И у там Билла какого-то, да, а давай-ка мы Мячик сведем наш. вот эти пометы, и это будет очень круто. Принес мячик и говорит, а теперь, мам, давай поиграем, да? Да. Хотя может сам занять игрой. Привет! Да, мало того, что, я его всегда очень социальным делала. И, то есть, у нас есть колечко у меня на работе, он может его взять, пойти там с кем-то поиграть, найти кого-то, с кем он поиграет. То есть он сам себе находит задачи. Да, да. Задачи... Ну, а для меня это было важно. Все, он сам себе говорит, так, мам, я принес, говорит, сейчас я еще пожую, брошу, потом можешь мне бросить, да? Нет, я могу его попросить, чтобы он мне дал. Мгм. Ну или... Где? Где он? Так, смотри, мы сейчас проговорили моменты, которые можно, не можно вот эти все вещи делать с нагрузкой. Да. Ты должна понимать, если он генетически способен это делать, или он бегает, прыгает, он сейчас нормально бегает, Да, кстати, абсолютно. разворачивается. То есть это говорит о чем? Может он перепрыгнуть вот такое колесо? Он тебя в машину запрыгивает нормально? Абсолютно, да. То есть, значит, у него колесо Не, он приблизительно прыжок в машину. физически абсолютно мы... А давай он ради плавает интереса мы и- сейчас проверим его способности. Вот прям Давай. в сыром вот таком виде мы не готовились, и честно, мы Да. вообще ни к чему не готовились. Я говорю, вопросы все задашь, которые тебе будут интересны, задашь, я отвечу. Да. Хотя у нее свободный доступ к моему телефону, она может круглосуточно получать консультацию. Берешь мячик, сейчас забираешь. И говоришь, а теперь пошли со мной, пошли. Идем. Сейчас мы будем ставить правильно задачу собаки. И это на будущее я сейчас расскажу, как это делается. Мячик – это подкрепление, которое собака возьмет после того, когда она сделает твою задачу. Мы сейчас идем к Нет. буму, вот к этому большому. Да. Ты можешь подняться туда вместе с ним, и мы сейчас попробуем, чтобы он сделал прыжок. Поведение собачки обязательно сейчас посмотрите, как он будет все это делать. Он понял, что он может не справиться, и сразу побежал искать выход. Да. У-ху! Давай, парни, давай. Вот он. Давай. Что я сейчас сделал? Он нашел самый легкий путь. Да. Давай. Вот он, давай. Давай, парень. У-ху-ху-ху. Нет. Ему оттуда легче спрыгнуть, чем отсюда. Давай. Да. А теперь вожак сейчас знаешь, что сделает? Возьмет мячик, и вожак сейчас перепрыгнет, покажет, как Ай, нужно стой, сделать. парень. Давай, скажи, дай. Дай. Дай, парни, дай. Дай, Дай. не работает. Нет, работает. Сейчас. Барни, дай, пожалуйста, дай. Никакой импровизации. Да. Сейчас он показал свою важность, я Ага. управляю всем процессом. Теперь для того, чтобы его перевести в ту зону комфорта, которую мы хотим, а не он хочет. То есть он сейчас нас перетягивает, а Да, ну-ка да. идите-ка играйте по моим правилам. Мы говорим, окей, сейчас устанешь играть, перетягивать нас на свою сторону. Мы сейчас его... Ну, кстати, это действительно так.
Да. Колечко, люди у него, Что когда, он нач- уже когда отпустил. начинают забирать, Знаешь, почему, когда он ты начинает забираешь, перетягивать. а знаешь почему? Подними просто руку чуть-чуть, вот так подними. Смотри, рассказываю. Это все называется добыча. Он же охотник. Это добыча. Он ее взял, эту добычу, а ты у него пытаешься забрать. И для него это интересно. Он говорит, давай поперетягиваемся, мам, с тобой. Тебе нужно, хочешь добычу, сейчас мы установим правила. Смотри, сейчас ты идешь, перепрыгиваешь на ту сторону С и дашь мячиком. ему, и дашь ему только тогда мяч, Если когда он вот так вот сделает. Это называется правильная постановка задачи для собаки. Он ее делает, а ты этим подкрепляешь. Не надо, он нормально. Смотри, на вот эти вещи не реагируешь, не надо никакое физическое вмешательство делать собаке, он еще не знает правила. Я тебе покажу, как вводить собаке правила, окей? Это вообще круто. Ты не знала, да, про это? Нет. Ну давай, идем. Он уже понимает и забегает сюда нормально. Теперь ты просто произвольно переступаешь. Хоп, смотри. Мяч, мяч. Молодец! Понимаешь, что происходит? Очень важно, как мы объясним собаке, что он сделал правильно, когда перепрыгнул. Поощрение. Поощрение. Скажи, когда он только перепрыгнул, ты через какое время объяснила ему, что он сделал правильно? Почти, сразу ты мне подсказал. Не сразу, да? Надо было еще резче. Да, вот ты сейчас начинаешь понимать, да? То есть, когда он делает задачу, он выполняет. Он выполнил задачу, Да. а ты Сразу. не сразу дала, а уже прошла чуть-чуть, и когда Секунда. я говорю, отдай ему, то есть прошло Да. какое-то время. А скажи, ты хотела бы меньше, чем за секунду объяснять собаке, что он делает правильно? Ой, я очень Меньше, бы чем хотела. за секунду. Хотела. Круто? Значит, смотри, меньше, чем за секунду мы можем объяснить собаке, что она выполнила правильное действие. Это очень круто, этим пользуются в основном за границей, мало кто пользуется у нас в Украине. То есть те, кто прогрессирующие дрессировщики, они пользуются этим. Значит, все очень просто. Смотри, должен быть условный сигнал, который обозначит собаке, что ты сделал правильно. Ну вот прикинь, собака что-то сделала, да, а у тебя нету никакой вкусняшки или мячика в этот момент. Да. Но ты можешь сказать, ты в этот момент сделал правильно, а потом я тебе дам вкусняшку. Теперь слушай внимательно. И он запомнит это? Сейчас я расскажу. Смотри, есть такая вещь, называется Если у меня маркер. ничего нету под рукой, я просто его максимально это говорю называется ему. позитивное подкрепление. Ты уже это делаешь просто тактильно, вот все. Да. Значит, нужно запомнить, есть такая вещь, как маркер. Мы объясняем собаке, что ты сделал правильно за 0,6 секунды, за 0, в общем, меньше, чем за секунду объяснить. Смотри, если собака делает какое-то действие, она может получить первичное подкрепление. Угу. Первичное подкрепление – это условный сигнал твой, о котором ты говоришь, допустим, да, ты сделал правильно. То есть я обозначаю вот это словом «да». Можно сказать «yes», можно сказать «чип», но это должно быть то, что ты будешь знать четко, короткое, звонкое, то, что ты будешь делать каждый раз, когда он выполняет то действие, которое ты хотела. Наша задача была сделать прыжок. Он сделал прыжок, если бы в момент прыжка он сделал, ты сейчас сидишь, он сейчас пытается забрать, сейчас еще раз выплюнет. То есть я не играю в его, в принципе. Дай, Барни. Не-не-не, подожди, вот должно быть как. Он говорит, не, это все-таки моя игра, и сейчас он, когда потеряет интерес, я у него возьму этот мячик. В общем, возвращаемся к маркеру. Он к нему подходит, говорит, Да. Пошли наверх, смотри, как это будет происходить. Смотри, давай. Да. Баба! Молодец! Хорошо, умничка. Смотри, что я сделал? Как только собака дотронулась лапами вот сюда, дотронулась, что я сказал? Да. Да. И потом, когда ты будешь говорить плюнь, как только он сделал, да. Он еще пока не понимает. То есть вот это есть подкрепление. И когда я говорю да, он может опять взять его. Но когда я говорю нет, пусти его. Это негативный маркер. Позитивный маркер да. Тебе будет удобно да говорить? Да. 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 Ты поняла? Но теперь единственный минус в этом, когда я тебя спрашиваю и ты говоришь да, то ты даешь маркер. Если на это время будет что-то грызть, то, что не нужно, ты что сделаешь? Нет. Нет, ты подкрепишь то действие, которое он делает. Тебе нужно сделать такой маркер, который ты в обиходе не используешь вообще. То есть интонацию правильно какую-то или... Интонация должна быть звонкая, потому что это джекпот, он выигрывает. Это может быть маркер yes, может быть чип. Можем остановиться на маркере yes, потому что yes ты говоришь реже, чем да. Пошли, давай наверх, смотри, я ему объясняю. Смотри, идем сюда. Давай. Jump! Yes. То есть сейчас что я сделал?
собака перепрыгнула, я дал маркер, объяснил. Сейчас мы сделаем еще раз, но я перед этим такую команду дал. Перед? Да, перед маркером. Прыгните. Джамп, да. Я сказал, прыгай. Смотри, давай, пошли. Давай. Джамп. Yes. Вот он. Давай, джамп. Yes. Смотри. И то есть неважно, получил он это, споймал, не споймал, но он уже как я бы ему его. отдал. Смотри, следующее, это на других упражнениях, сейчас я покажу, что это называется отбирать правильное поведение и подкреплять его. Мы отбираем то поведение, которое нужно. Сейчас ему проще было объяснять. Ты видишь, как я показал ему несколько раз? Да. Теперь я просто говорю джамп, он бежит прыгать и получает вкусняшку каждый раз или подкрепление мячиком. Сейчас он выбросит его, ему перестанет. Смотри, почему он выплевывает мяч? Знаешь, почему он выплевывает? Какое-то время ходит, а потом выплевывает. Потому что добыча, которая у него, она не шевелится. Ему интереснее, когда она двигается. Да. То есть поэтому она у него во рту, когда долго, он ее выплевывает, говорит, слышь, она не живая, она мне не интересная. Он же подходит и говорит, оживи добычу. Теперь говорит, наверх, давай, наверх, давай. Джамп, чип. Хорошо, молодец, кабанчик. Понимаешь, как работает все? Да, То есть, да, круто. Теперь в начале, когда я ему показываю что-то, я еще не называю это командой. Сначала мы прыгали. Jump. Kick. Вот и все. Теперь можно, когда он выплюнет, не обязательно его собирать. Потом я научу, что такое команда дай. И тебе будет проще с ним общаться. Это во всех моментах можно делать. Ну, круто, в жизни, очень круто. в быту. То есть должен быть маркер, потом объясняем, что ты делаешь правильно в эту секунду. Очень важно, если он сделал неправильное действие, а ты дала маркер, то нужно дать все равно подкрепление. Знаешь почему? Ты про негативное сейчас? Не, сейчас смотри, вот он делает что-то неправильно, а ты случайно дала маркер. Ну, да. но он сделал неправильное действие. Да. Если ты после этого не дашь вкусняшку, он свяжет, что иногда после маркера я не получаю то, что я заслужил. Может, да. То есть виноват в том, что у него было неправильное действие, ты могла не дать маркер, но дала маркер. После маркера ты должна дать подкрепление. Да. Понимаешь? Да. Потому а если что, не дала, то он может... Значит, он не сделал то, что ты хочешь. Супер. И он, если он сейчас... вот он меня говорит, дай мячик. А я говорю, нет, иди наверх. Давай, наверх. Давай, молодец. Один джамп. Давай, джамп. Кип. Понимаешь, как происходит? То есть он говорит, дай мне мяч, я говорю, нет, мне другая задача от тебя нужна. Пожалуйста, залезь, прыгни. Маркером можно подкреплять любые вещи. Допустим, он случайно закрыл двери, толкнул двери. Да. Что ты сделаешь в этот момент? А я тебе скажу, то есть, если мне надо выйти, я начну. Смотри, вот, допустим, я говорю отойдет. образно, у тебя открыта дверь входная, Да. ты зашла домой, а он пошел и случайно зацепил ее, и дверь закрылась. Что бы ты сделала? Я не знаю, я такие ситуации не совсем понимаю. Я использую все моменты. Это какие? Допустим, если собака возьмет бывает... тапочки, принесет мне. Я дам маркер и дам еду за то, что я подкреплю за то, что он нес тапочки. Я когда дал маркер? Когда он сделал прыжок и приземлился. Я отмаркировал действие, а потом назвал его командой. Вначале я же не говорил джамп. Я говорю, давай попробуй прыгни, начал играться. Он прыгнул. Потом, когда он уже понимал, что нужно прыгать, я его довел сюда и назвал это действие командой jump. Когда он прыгнул, я дал ему подкрепление. То есть я сначала выработал действие, потом назвал его командой. Угу. Если он закроет случайно дверь, я скажу да, маркер или yes, или чип. Угу. Он такой, так, а что я сделал? Закрыл двери. Я говорю, да, ты сделал правильно. Он такой, так. Потом я специально открыл дверь и спровоцировал еще раз его поведение. Он подошел бы и лапой, может быть туловищем попытался закрыть. Я опять дал маркер, чип. Да. Он закрыл двери. Потом он такой, так, ты мне даешь каждый раз за то, что я закрываю двери, я на правильном пути. Потом ты знаешь, что делаешь? Называешь эти действия, командуешь, дверь иди закрой. Он, так я знаю, как это, закрыл. Ты чип, даешь еду. То есть круто. Ты начнешь договариваться с собакой. Прикольно сейчас, понимаешь? Очень прикольно, Скажи, очень прикольно, круто? да. Так, идем, сейчас зайдем в зал. То есть сейчас я выполняю временно роль вожака, так как тренера тебе объясню сейчас, как это все правильно делается. Скажи,
Как ты думаешь, за сколько он отсюда научится становиться на вот ту штуку двумя лапами? Ну, реально научить? Двумя? Да, двумя лапами пойти и стать туда. Он поймет, как ты ему объяснишь, иди туда и стань туда двумя лапами. С едой, я думаю, это не... Ну, я думаю, быстро. Ну, а как это объяснить? Приблизительно можешь получить? Команду, просто я его подведу едой на это место. Угу. Потом что сделаешь? Похвалю, если он сделает правильно. Похвалишь? Скажу чип О. и дам То есть у нас есть маркер. вкусняшку. Да. Маркер — это первичное подкрепление, еще раз повторяюсь, он дается в тот момент, когда собака сделала действие. Допустим, еще раз повторю, чтобы было понятно. Смотри, когда собака выполняет, допустим, команду сидеть, прилег сейчас, повынюхиваю, допустим, вот он стоит, он выполняет команду сидеть. Должна четко понять, смотри, вот когда собака садится, тебе нужно дать в тот момент маркер, когда она делает усадку. Почему? Потому что если она села, До секунды, ты ждешь больше 2 секунд, ты что подкрепишь? Просто То, что он сидит, а не то, Да. что он сел. Понимаешь? сейчас? Да, да, Очень важно да. понимать вот этих 0,3, Мгм. 0,6 секунды, как просто все по-разному трактуют, в какой момент нужно дать, но меньше, чем за секунду нужно дать вкусняшку. Маркер, потом вкусняшку. Смотри, то есть мне нужно отобрать поведение, говорю, да, даю вкусняшку. Он сейчас смотрит на меня, да? Да, очень Смотри. внимательно. Смотрит на еду. Да. Потому что взгляд, контакт, да? Да, мне сейчас от него нужен взгляд, смотри. Он на руки смотрит. Мгм. Да. Он сейчас не до конца еще понимает, что Да. я хочу. Смотри, убираю руки, смотри. Да. А ты ему не показываешь, не знакомишь его с... Что я сейчас делаю? Я ему обычно просто показываю, что тебе надо вот сюда, и потом пытаюсь его затащить. Смотри, он сейчас это все делает, у него он сконцентрирован полностью. Чип. Давай. Что я сейчас делаю? Смотри, я ему показываю, пока ты не зайдешь вот сюда двумя лапами, ты вкусняшку не получишь. Он пытался и одной, он пытался двумя, молодец, умничка. Хорошо, супер собака, молодец. Давай, прыгай, дурачься, не получается. Молодец. Хорошо, молодец. Когда он получает? Обратила внимание? Да, когда Когда двумя он лапами... двумя лапами станет, я что сейчас делаю? Я устанавливаю правила для собаки. Молодец. Хорошо, супер собака. Молодец, хорошо. Что нужно сделать? Подумай. А вот это он не получит. То есть он сейчас Да. дурачится и выпрашивает просто еду. А я говорю, давай, подумай, что нужно сделать. Что нужно сделать? А ну давай, подумай, хорошо, подумай. Подумай, одна лапка не годится, ты огромный, да, одна, молодец, давай. Повернул, вот так вот, давай. Ай, молодец, давай. Иди сюда. Хорошо, молодец. То есть он будет получать только тогда, когда он выполняет задачу. Мне не нужно то поведение, которое он навязывает, а я ему говорю, ну, можно заработать только когда зайдешь сюда и... Мгм. Давай. Не, так не получится. То есть он говорит, а я могу еще вот так. А я говорю, мне это неинтересно. То есть, Блин, очень круто. Ну вот с долей секунды это было для меня просто инсайт, потому что я всегда выполнил команду, зафиксировали, а потом я поощряла. И ну, я понимаю, что я во многом делала ошибки. А сейчас вот приходит осознание того, насколько надо все четко, быстро делать и в моменте быть. Вот, и я понимаю теперь, что я могу вообще все что угодно. Да, Барни? Заживем теперь. допустим, у нас дорога, сейчас тут идет. Так как он себя ведет, ты будешь говорить, как ты себя ведешь. То есть я буду себя вести, как он, а ты будешь сейчас вести, как себя ведешь. Окей. Давай, это очень правильно. Так. Ну, мы... Вначале все начинается с бордюра, да? Мгм. Вот бордюр у нас, да? Так, Ну, ты сидишь. все, я сел. Загорелся зеленый. Я говорю, идем, делаю Идем. шаг, Ага. он идет, и я говорю, рядом. Все рядом, да? Да.
но рядом. Еще раз. Рядом, Барни, рядом. И он так может себя вести? Да. Может, возвращается. Да, но дело в том, что мне нравится с ним спокойно общаться. Но не только я его воспитывала, да, с ним еще контактировали там другие люди, и они вот его воспитывали гарко, ну как Понял. надо наорать, ну громко, Типа он такая. не слышит. Типа он, да, типа он не А он слышит. все слышит, он же не А он глухой. все слышит, А он да. запевает. И теперь некоторые моменты, то есть мне надо на него рявкнуть, чтобы... Поведенческая цепочка у него сложилась так, что а вы ко мне крикните, тогда я вас услышу. Он так Да. привык. Почему? Потому что идет И мне это не повышенный- нравится. Вот, смотри, понятно. Это повторение того, что он не слышит с первого раза, ты говорила, правильно? Да. То есть наша задача научить тебя, как правильно объяснять ему с первого раза, почему он тебя не слышит. Я сейчас расскажу и отвечу на твой вопрос. Давай. Давай, пошли. Смотри, я рассказываю поведение и твое, и собаки, а потом скажу, какие минусы, почему происходит то, что он тебя не слушает с первого раза. Мгм. Теперь смотри, поехали. Значит, Ты сейчас кто? я Я... все буду рассказывать, все так А. и так же и происходит. У него должны быть правила, ты их уже вводишь. Когда ты начинаешь движение, я иду, давай, ты первая идешь, да? И тут идет натяжка поводка. Ты что говоришь? Рядом. Рядом. Я иду, если опять натяжка поводка, ты что говоришь? Рядом. И еще раз Рядом. Да. То есть теперь давай цифруем все действия. Я натянул поводок, ты назвала это чем? Рядом. Рядом. Я опять натянул поводок, ты назвала это рядом. И когда ты говоришь Ну, мы каждый без раз поводка рядом, это делаем просто. смотри, я но просто да. расскажу, чтобы было понятно не только Да, для тебя, а да. для других. То есть у нас команда рядом, это когда я тяну поводок получается. Ты ему так это объясняешь. Сейчас понимаешь, про что я? Вообще понимаю. Понимаешь? Да. То есть у тебя сначала мы вырабатываем действие, потом называем командой. Ты выработала действие тянуть, пока что, ну было. Да. А ты говоришь, чувак, это команда рядом. Он такой, да, это рядом. Держи крепче. Это рядом. Потом ты такая, опять рядом. Он, да я знаю, это рядом. Ты понимаешь, что происходит? Да. Теперь понятнее? Да. То есть из-за того, что называли, и то, что там кричали, дело не в кричать. Ну да. Ему объяснили, что он как понимает команду рядом. У нас собаки понимают, команда рядом, это когда поводок провисает, а собака сидит вот тут. Для них вот эта команда рядом. А тут команда рядом, он или не до конца понимает, или его научили, что вот эта команда рядом. Теперь сейчас понятнее? Да. И Да. это ему не повторяешь несколько раз. Он приучил, что вот это действие называется командой рядом. Так? Сейчас понятнее? Да. Проблема может быть иногда не в том, что мы то, что мы надумали, мы иногда не слышим или не понимаем то, что мы понимаем. делаем. Да. Сейчас понятнее? Да. Очень Теперь вообще. перескажи, что понятнее. Опять-таки, Действие, Про- которое ты делала, да, я ему неправильно задавала вообще команду, то есть и объясняла не так. чуть-чуть. неправильно объясняла, да, то есть я должна была изначально, Научить сначала научить действию, потом назвать его командой. да. То есть у нас получается... Но мы его когда-то учили, но видишь, так себе учили, что В чем минус интернета? Ты не можешь сделать корректировку Попробовать. и не можешь задать вопрос интернету. Да, Вот в да. этом очень огромный минус. И если я это привожу к тому, что есть картинка, как сделать двигатель по Ютубу, Да. начну делать двигатель, и 5 раз он у меня сломается. Потому что 100%. нужен опыт и нужна сразу обратная связь. Что я сейчас делаю неправильно? Это нас учили про парашют, да? Но тут просто вот эти все ошибки, смотри, каждая ошибка, она запоминается собаке. И если ты уже попробовала что-то, то ты уже знаешь, как это делается. И у тебя тяжело будет этот навык уже забрать. Он уже знает навык тянуть, он знает, что эта команда рядом, теперь ему нужно или переназвать эту команду и А объяснить. можно ему с ним попробовать? Можно. Я хочу посмотреть, как он сделает. Просто если он на поводке будет идти, я уверена, что он будет идти возле ноги. А если без поводка, вот там Хорошо, вопрос. давай мы сейчас вот прям обыгрываем всю ситуацию. И мы сейчас добавим сюда перчик, остринку. Мяско? Нет, чуть еще больше. Есть два вида, и у нас сейчас есть два вида подкрепления. Первое это мясо, второе это мячик. Скажи, на что быстрее собака На мясо, перевозбуждается? 100%. Не, перевозбуждается, на что больше? Вот так.
Ну, ну, я не знаю, он больше, мне кажется, по еде, чем по мячику. Хорошо, Да. значит, на будущее я тебе дам совет, чтобы ты понимала, на еду собака больше успокаивается, когда ее кормишь, она успокаивается. Ну, когда мы едим, мы успокаиваемся. Но когда мы видим какую-то вещь, мячик он заряжает, и он больше нервную систему вот прям играть. Понимаешь, а когда еда, он ест, он успокаивается. Когда ему даю кусок, он съел, успокоился. Потом опять новый кусок, я хочу кусок. Даю кусок, он успокоился. Понимаешь, да? Да, То есть окей. мячик разгоняет, еда понижает разгон. Теперь сейчас мы пробуем вот в этой ситуации, сейчас мы обыграем дорогу, как ты идешь, а я буду тот раздражитель или те машины, которые ездят. И мы сейчас прям все смоделируем, правильно? Давай. Он у тебя у левой ноги, сейчас все как положено. Да. Тут ездят там машины или неважно, Да. переход это пешеходный. И я тут такой типа ненормальный человек, который там с мячиком или с палочкой или еще с чем-то, я вот тут рядом прохожу такой. Но могу, ой, какая собака, ты конечно. на улице всегда все Да. хорошая. Теперь смотри, твоя задача переходить, показывай, как он идет. Давай. Рядом, Барни. Рядом. Ты видишь, ты по привычке была 3 раза его команду. Да, по привычке. Давай еще раз пробуем. Давай, а чем уровень раздражения? Идем рядом. Смотри. Барни. Видишь, что происходит? Он должен понимать. Рядом. Смотри, он должен понимать, что бы ни было вокруг, он должен идти с тобой. И у него должны быть четкие правила. Поэтому я спросил, у вас есть какая-то команда, которая снимает с него все раздражители и говорит: послушай, сейчас ты только со мной, все. Нету. Вот. Тогда такой нету команды. Вот. У тебя, ты думала, что есть команда, которую ты назвала Не, командой я рядом. неправильно тебя поняла, наверное, но нет, такой команды Да. нету прям. То есть смотри, я сейчас про что? У тебя должна быть команда, которая закладывает запреты на другие команды. Говорит, сейчас ты со мной, все. Ты понимаешь, зачем это? Да. Ты тогда обезопасишь себя от всех вот этих раздражителей. Он должен понять, что сейчас я иду только с мамой, это делать нужно недолго, но потом будет что? Будет радость, поощрение. Будет все, что ты Всё, что захочешь. захочешь. Но нужно приучиться. Есть определенные включающие команды, которые говорят, вот лучше научиться вот этим бытовым правильным командам, четкому курсу послушания для того, чтобы ты могла знать, ага, ты видишь, побежали коты, или вот те собаки, ты такая, ой, сейчас начнется, начинаешь держать, и он такой, держи меня, я сейчас туда. Ну, типа, он настроился, потому что, знаешь, он чувствует, пошла натяжка, он такой, так, мне надо настроиться. Она испугалась, я сейчас включаюсь в работу, то есть у него вот это начинается. И ты видишь, он чувствует, когда я прям, конечно, ты себя ведешь по-другому уже, наверное. Конечно, Ты да. такая, о, большая собака или канакорса, ты такая, жик, а он такой, Ну да. Теперь в эти моменты тебе нужно минимальную базу минимальных команд. Вообще вот таких прям их там у тебя 5 будет короночек твоих, которых ты и все, и собака делает. Домашнее задание. Домашнее задание. Значит, тебе нужно первое, четко отработать, как ты будешь подкреплять, чтобы он знал, что он получит вкусняшку за то, что он сделал. Вкусняшку. Вкусняшка должна быть не тот корм, который он ест каждый день, потому Да, что у другая, него нет другая. резона за него работать. Он его ест и так каждый день. Да. То есть теперь нужно понять, если мы оттренируем вот это положение переходить дорогу, то тут нужно подкреплять только когда его. Ну, я бы его в момент, если он делает правильно, да, мы продолжаем работать, и потом в конце сразу. Типа не когда уже перешли, а типа за секунду до. Смотри, сейчас я еще расскажу, что За такое полсекунды до. Сейчас еще расскажу, что такое маркер, чтобы было понятно. Значит, смотри, если мне нужно собаке объяснить, и она, но вкусняшку я не могу на дороге сразу дать. Да. Тут нужно понять просто, как мы будем быстро объяснять собаке. Я иду с собакой, я сейчас покажу на еде, как это приблизительно будет. То есть я иду с собакой, объясняю, мне нужно отобрать поведение, отмаркировать то, что только нужное поведение. Мы занимаем базовую позицию вот тут, учим его, у него рядом это он тянет, я говорю, со мной, эй, давай сюда, давай. Если он сбивается, выходит из наведения, давай иди сюда, давай, смотри.
просто рукой сажаю его в то положение, куда мне хотелось. Ай, умничка, супер собака, молодец. Хорошо, супер собака, молодец, хорошо. Давай сюда тобой. Что он сейчас сделал? Он прошел все правильно, но не сел там, чтобы я мог закончить действие. Да. Я говорю, извини, ты не сделал то, что я захотел. Сейчас вообще многое. Ну, я понимаю, ну, да. Понимаешь? Да, я понимаю, и я понимаю, что я во многом не дорабатывала, то есть я там... Чуть-чуть. Там надо было понимать, где дожать. Да, то есть я не дожимала 100%, и Теперь где-то... повтори вопросы, с которыми пришла, и скажи приблизительно, где искать на них ответ. Значит, первый вопрос был, это чтобы слушался с первого раза. Для этого я понимаю, что мне нужно сейчас просто, я бы сказала, что заново. Вот. Да, но даже это не заново, а просто переучить теперь, получается, нужно. Да, объяснить, что правильно, что неправильно, что я от него хочу, и вовремя его поощрять. То есть вот до этой полсекунды. Второй момент, это я по поводу поведения с мальчиками, да, что он сейчас не очень хорошо относится, он типа отрыкивает и уходит, но в этом случае я пока еще не понимаю, что с этим делать. В этом случае ты сама ему показывала это поведение, оно может выражалось вот так, может быть, если ты видела кого-то, или ты сразу его забирала, брала за ошейник, может быть такое или нет? Вспомни, как ты себя ведешь, когда идет чужая собака. Не, это не с чужой собакой, а конкретно с мальчиками. То есть он, когда его мальчик начинает нюхать сзади там или снизу, он просто отрыкивает, поднимает холку и уходит. Ты ему позволяешь подходить к собакам? Да. Позволяешь подходить к собакам? Да. Смотри. Но это, ну, типа, не через дорогу, а если мы идем, да, то есть, и мы подошли уже друг к другу близко, то они могут познакомиться. Еще дам один совет: не подходить никому не знакомиться. Вообще? Ну, ты уверена в тех собаках, что они не подерутся? Ну, вот на 100%. Ну, да, на районе у себя я уже многих знаю, и... Лучше обходить собачников, которые не могут дать гарантию по своей собаке. Тех, что ты знаешь хорошо, а тех, что знаешь, говорят, а ну, пускай понюхаются. Вот это, знаешь, такое стандартное. Да, пускай понюхаются, да. все говорят. А это приводит иногда к дракам. Пускай понюхается, лабрадор — это охотничья собака, и он может полезть драться. Значит, смотри, один из советов — это обходить тех, кого ты не знаешь и не уверена. Это очень важно. Если ты видишь другую собаку, ты обязательно берешь на поводок при любом раскладе. Ты должна быть интереснее, чем та собака, которая идет где-то. Как этого добиться? Добиться — это поведением своим, быть прикольным. У тебя есть все инструменты: игрушка, вкусняшка, ай ты мой умничка, ай молодец. Я когда выхожу со своей собакой, моя собака никому не бежит никогда. Ну, я ее хозяин, это моя собака. Я самый классный должен быть. Понимаешь, в чем фишка? То есть ты самая классная. Не... Это что я собака? Зачем ей кто-то? Ну, зачем? Да. Ну, это если есть парень, и типа, что он должен со всеми сразу там, ну, то есть это твое, понимаешь? Не нужно, чтобы он с кем-то там где-то, потому что ему там, видите ли, интерес проявился. Понимаешь, про что я сейчас говорю? Да. То есть вы уже вместе друг для друга, Да. как бы теперь давай же будем интересными, то есть становись интереснее для своей собаки. То есть это не на одном занятии, сейчас я тебе так много информации дал, тебе нужно все переварить и сделать. Еду забираешь из миски, полностью забираешь еду из миски больше не даешь собаке еду. Чего удивилась? А из чего давать? С рук. И тогда Всю еду? Да. То, что, ну, Смотри, у тебя завтрак собака, и ужин? Да, у тебя собака ест корм, так Да. получается? Да. Смотри, если ты собаке начнешь скармливать еду из своих рук, а не из миски, ценности в тебе больше будет? Конечно. А сейчас ценность в миске, она оттуда получает ресурс. Да. А если ты будешь давать еду со своих ручек дорогих, то собака в чем находит в тебе еще? Ты такая прикольная, еда постоянно идет от тебя, а не из миски, понимаешь? И это появится у него стимул с тобой больше контактировать. Если ты выходишь на улицу, и он еще не поел, и
выходит на улицу, побежал куда-то там заниматься своими делами. Он сделал, потом прибегает, ма, все сделал, дай покушать. Мгм. Ты же дал ей на кусочек? Только давай, говорит, вот так зайдешь, тут сядешь, и я тебе дам. Мгм. Потому что у него что, если он поест дома, ты начнешь ему, а пошли что-то поделаем, он как только что, ну я уже устал, я что-то не хочу. Он чуть-чуть подкушал, наигрался, и он все, я не хочу. У тебя есть возможность продуктивно поработать, когда ты выходишь гулять, и не находить отмазок для того, что у меня нет времени для собаки, правильно? Да. Ты выходишь, берешь еду, там 400 грамм корма, выходишь, говоришь, пошли погуляем, Подожди, поработаем. Так ты же говорил, что кормом, который он обычно ест, А не- это я в следующую задачу тебе поставил. То есть у тебя получается, ты можешь То есть скормить сейчас на выгуле. кормом? Да, Обычным, который ты он берешь кушает. то, что он кушает, только ты показываешь, будь со мной, я прикольная, я тебе... Помнишь, говорил, кто управляет ресурсом, Да. тот и вожак. Да. Начни не миска вожак будет, а ты будешь вожаком. Ты выходишь и управляешь собакой за счет ресурса. В тебе ценность вырастет. Ты сможешь больше вот эти наведения, управления собакой сделать, плюс отдавать всю еду, понимаешь? Да. А если еще продуктивно хочешь позаниматься, ты говоришь, у меня есть секретное оружие. Ты понимаешь, да? Да. Вроде мы уже и покушали, Да. а тут он делать не хочет, ты говоришь, а вот это. Он такой, о, вот это я хочу. Окей. Класс. Домашнее задание перестать кормить с миски, начать кормить с рук, берешь с собой сумочку, покупаешь, стоит до 200 гривен такая, знаешь, для денег. Да. Или У меня сумочку. сестра делает такие сумки. Вот, туда ложишь корм, и собака где-то за месяц приучится. Ты такая прикольная, а ты дашь мне еще кусочек? Понимаешь, Окей. что нужно сделать? Да, да. И тогда Договорились. он будет не смотреть на других собак, а будет смотреть на тебя. Он не будет ломиться вперед, а будет идти возле ресурса. А зачем ему идти возле тебя, если ты и так есть, ты его кормишь, у него есть все, что у него есть? Смысл Да. напрягаться? Сейчас понятнее чуть-чуть? Да вообще все. Не, ну многое понятно, многое очень понятно. Все. Сейчас мы на этом заканчиваем. Ты занимаешься тем, что Неделю, говорю, да. неделю приблизительно. И мы встречаемся на следующую неделю. Ты говоришь, получилось, не получилось. Но советую брать Я еду хочу это. показать результат на Мы следующей всё, неделе. договорились. Мы уже позже увидимся, потом ты скажешь уже, что есть, а потом еще увидимся и покажешь. Да, но я его на выходные отдаю ж. Ну, там будут разбаловать, ничего страшного. Так, все, жду тебя на следующее занятие. Все, давай. Спасибо большое. Давай. Спасибо.